Всем привет! Сегодня поближе рассмотрим такую интересную печь, как пара-жар от компании ВВД. Выглядит печка сразу крайне необычно. Не видим наружной каменки. Вот такой интересный ларь. С точки зрения внешнего вида печки бывают в классической нержавеющей, облицовке, скажем так, полностью нержавеющем исполнении. Бывает, как в данном виде, модель в каменной облицовочке. Камушек бывает талькохлорид и серпентинит, разные обработки. Толщина камушка около 1,5–2 сантиметров. Не то, что про какую-то теплоемкость идет речь, в основном просто, чтобы был красивый декор, ну и погасить лишнее излучение от печи, чтобы печь стала совсем комфортная и приятная по восприятию в парном помещении. Разберем сначала технически печку снаружи. Основа корпуса все сделано из нержавейки. Нержавейки магнитной, блестящий, скорее всего, что-то типа АИСи 439 либо 430. Это ручки, за которые можно печку, скажем так, транспортировать, но без понятной облицовки. Облицовка достаточно тяжелая, около 40 килограмм. Ну и, собственно, задняя часть корпуса. Сразу проговорим, что это за ручка. Это ручка слива воды. А зачем она нужна, сейчас объясню. Печь состоит, по сути говоря, из двух блоков. Первый блок, нам, наверное, самый привычный и понятный, это блок закрытой каменки. Закрытая каменка будет разного размера в зависимости от мощности печи. Полностью внутри все нержавейка и толстенные тены в 13 мм толщиной. Тены изготавливаются из нержавейки аустенитной, скорее всего АИСи 304. Соответственно, можно брать в расчет, что это достаточно крепкая конструкция на большой долгий срок эксплуатации. Такие тены, по заявлению производителя, совсем не боятся попадания воды. Сам по себе данный блок полностью внутри изолирован, проложен каолиновой ватой, поэтому вся мощность нагрева тенов идет в согрев камня, который сюда уложен. Соответственно, температура камня, достигаемая внутри закрытой каменки, как говорит нам производитель, около 500 градусов. Верится, конечно, может быть с трудом, но раз говорит производитель, пользуемся данной информацией. Также крышечка у нас тоже заизолирована каолиновой ватой, то есть все сделано по принципу настоящего термоса. Ну и, собственно, самое интересное в этой печи – это электрический генератор перегретого пара. Находится он вот в этом блоке. Все точно так же заизолировано внутри каолиновой ваты, соответственно, вся эффективность идет именно в нагрев пара. Работает это достаточно сложно, собственно, лучше смотреть видео, либо смотреть в инструкции детально, но примерно объясню. Подключаем сюда воду, либо из водопровода, либо косвенный бак, который висит у нас на стене. Литров на 60-80 поставили, этого достаточно. Вода попадает внутрь печи, проходит по каналам, нагревается. После этого, эти каналы, собственно, около тенов, она нагревается достаточно высоких температур, начинает превращаться в пар, потом смешивается с воздухом и выходит через вот эту решетку. Решетка такой интересной текстуры с пометкой «Осторожно, пар». Для чего, собственно? Так как пар, который выходит отсюда, дает температуру примерно 300–330 градусов. То есть на руки сюда лучше не совать, сваримся. Но зато это перегретый пар в автоматическом образовании в большом количестве. Поставили это крайне удобно. Данная штука, пчелка пиш, это отдельно покупаемая история. Она идет для того, чтобы сюда залить маслица. Пар будет ее облизывать, перегревать, и масло будет отсюда испаряться. Это никаких канцерогенов с испарением масел, с тенов, либо с камня. Тоже приятная, интересная штучка, которая выглядит достаточно симпатично. Собственно, печи данного типа у производителя бывают разные. Можно, собственно, их посмотреть в таком буклетике. Вот они, пара-жар в классической нержавеющем исполнении. И, собственно, как моя на витрине, в каменном. Есть более простые модели, которые будут в виде сетки, но генератор перегретого пара работать будет немножко по-другому. У моделей Руса, более простых, он включается либо выключается. У моделей пара-жар он может работать в разных ступенях работы нагрева. Соответственно, это более профессиональный тип печи. По мощностям такие печи, как пара-жар, бывают от 4,5 кВт до 24 кВт мощности.
Единственное, что расчет по кубатуре здесь немного необычен, потому что печка, по сути говоря, вся термос. Она может создать вам сауну, но сауну создавать ей сложно, так как прямой конвекции в печи нету. Поэтому, если мы подбираем печку универсально, лучше посмотреть в инструкции, скажем так, рекомендацию по подбору. Пример такой: 10-киловаттная печка должна работать в саунном режиме на 8 кубов, а вот в банном режиме до 13 кубических метров. То есть, еще раз, все, что сделано в печи, сделано для образования настоящей русской бани. То есть у нас печь греет парную, есть возможность создавать автоматический пар, ну и, собственно, есть массив камней для резкого парообразования. Бахнули ковшом, как в обычной древней печи, получили большой выброс пара. Собственно, возвращаемся к этой ручке сзади. Вспоминаем, это слив воды, все верно, чтобы вода в печи не застаивалась. Закончили париться, слив открыли и слили, либо подключенный в канализацию, либо просто на пол в парном помещении. По поводу установки данной печи, плюсов еще. По паспорту данной печки можно устанавливать в парильном помещении с расстоянием от стены 15-20 сантиметров. Соответственно, поставили печку в угол, дали расстояние до стен, и можно сэкономить на изоляционных стенках в парном помещении. Расстояние до потолка около метра. Соответственно, в стандартные парилки, у нас печка невысокая, они спокойно встают, и изолировать потолок тоже особо не нужно. Еще раз приходим к тому, что мы получаем при покупке такой печи. Да, она не дешевая. Ценовой сегмент на них начинается с 79 тысяч рублей, заканчивается за 200 тысяч рублей и дальше, в зависимости от мощности и модификации облицовки. Но мы имеем сразу готовый прибор, который не требует установки дымохода, эксплуатации дымохода, то есть его чистки периодической, пользования дровами, заготовки дров. Но мы получаем автоматическую банную печь, который благодаря пульту управления, который, кстати, выглядит вот таким вот модным, классным образом, такой маленький планшетик. Они есть, кстати, варианты с Wi-Fi, а есть без Wi-Fi. Все модно, красиво, максимально автоматически. Едем на дачу, включили дистанционно печку, приехали и пользуемся классными возможностями настоящей банной печи.